Давайте готовить природный антибиотик от кашля, бронхита, простуды и для повышения иммунитета. В сиропе редьки содержатся такие витамины, как калий, кальций, железо, витамины А, Д, С и В6. Очищаем 2 крупные черные редьки от кожуры и нарезаем на кубики. Затем заливаем в банки и в каждую банку наливаем 3 столовые ложки меда. Хорошенько замешиваем и оставляем на ночь. Если у вас аллергия на мед, просто замените на сахар. Получившийся сироп процеживаем через сито и храним в закрытой банке в холодильнике, а редьку можно еще раз залить медом, храним ее тоже в холодильнике. Взрослым принимать по 1 столовой ложке 3 раза в день, а детям чайную ложку 3 раза в день. Сироп отлично помогает от кашля, бронхита, простуды.